С вами Радик Ямов. И сегодня у нас есть уникальная возможность задать пару вопросов очень успешному предпринимателю, человеку, который является наставником для большого количества лидеров, для людей, которые занимаются своим бизнесом, наставником, коучем. И сегодня у нас есть возможность просто задать вопросы и получить рекомендации для, наверное, людей, которые сегодня только собираются начать свой бизнес. Я думаю, что для этой категории эти ответы на вопросы будут очень полезны. Виктория Щукина. Да, Радик. Вика, скажи, пожалуйста, почему важно создавать свой бизнес, а не работать где-то на кого-то? Почему важно работать на себя? Я думаю, что этот вопрос, он идет напрямую к вопросу видения или идеологии жизни. Если в твою идеологию входит такой параметр, как свобода, или ты любишь независимость, то ты, конечно, рассмотришь пусть и не легкий путь, но более свободный и с более качественной жизнью. Поэтому свой бизнес это означает через какой-то промежуток времени ощущение свободы. И, я не знаю, свобода мыслей. Потому что все, что ты хочешь, ты можешь сделать. Все зависит только от тебя. Хорошо. Это многое значит. Конечно. Я тоже согласен. Вот еще такой вопрос. Какой бизнес, какая бизнес-модель актуальна сегодня в кризис, на твой взгляд? Какой бизнес сегодня будет работать? Потому что на самом деле, когда что-то начинаешь, непонятно, что сейчас, как начать, с чего начать, какой бизнес вообще начать. Ты имеешь в виду вообще бизнес-модель? Или ты имеешь в виду малый, средний, крупный бизнес? Вот я, наверное, про малый сейчас больше. Я, наверное, скажу тебе, что сейчас люди, которые надеялись на малый и средний бизнес, они вынуждены будут закрыть его, потому что, к сожалению, необходимо будет инвестиции и расширение. И те люди, которые не побоятся в сегодняшнее время выйти на какой-то шаг инвестиций и расширять свой бизнес, они, конечно, будут через некоторое время лидировать. Те люди, которые испугаются, то есть, малый, не получится уже укрепиться на позициях малого и среднего бизнеса. То есть необходимо как-то расширять границы, эволюционировать в бизнесе. Поэтому, конечно, третий квадрант денежного потока, системный бизнес, он будет набирать обороты. Там, где получится система? Там, где система. Там нигде ты задействован только один и не на кого делегировать, да, то есть ты это сделаешь сам. Только в этом случае ты получишь деньги. Либо система. Спасибо. На твой взгляд, кто такой лидер и почему важно развивать в себе лидерство? Вот, знаешь, моя самая любимая фраза, я думаю, что этого человека все знают, это Радислав Гандапас, его самое такое, много определений лидерства, много качеств лидера, но вот это мне нравится больше всего. Лидер – это тот человек, которого не надо, никто не толкает в спину. То есть нет надобности, человек, которого нет надобности толкать в спину, это лидер. То есть он знает, куда он идет, он знает, чего он хочет, он знает, зачем он идет. То есть самый сложный вопрос на Земле – это зачем. Человек, который ответил себе на этот вопрос, проложил некую навигацию внутреннюю, этого человека можно назвать лидером. И качество лидера. Качество лидера. Почему важно развивать в себе лидерство? Что даст человеку, если он будет себе это лидерство развивать? Лидеру будет дано многое, потому что распределение ресурсов, человек, который не побоится брать ответственность, не побоится какого-то такого оправданного риска, этот человек всегда будет в шоколаде, этот человек всегда будет. То есть даже несмотря на то, что вначале ему будет, скорее всего, вероятность большой, будет сложно, какие-то сложности, какие-то испытания 100%, но непонимание. Да, со стороны окружающих, возможно, но со временем это принесет высокие плоды гораздо больше, среднего, скажем так, естественно. Да, конечно. Что такое первые трудности? Это же закалка, это же, если говорить, например, что делает человека сильным? Трудности, первые трудности. Спасибо тем людям, которые предоставили мне эти трудности. Благодаря им я стала сильнее. Понятно будет, сильно ли сосна или кипарис с приходом холодов. Когда все хорошо, лидер не нужен. Когда сложности, лидерство необходимо. Поэтому это холода проявляется лидерство. Да, поэтому сейчас зимой, сейчас в кризис это наиболее. Да,
Сейчас будет очень яркое проявление, кто ты лидер. Или хотел бы называться лидером, или это просто новомодное определение, которое ты себе дал, повесил ярлык. Вот сейчас очень модное, ну не то что модное, это тренд, наверное, общемировой, это онлайн-бизнес. Вот как ты думаешь, какова перспектива онлайн-бизнеса в России? Возможности, Ты перспективы? знаешь, недавно я вообще была человек не IT-технологий, то есть я была далека. Сейчас с вашим приездом, с знакомством с вами, конечно, происходит не просто чувство понимания, что это нужно, что это тренд. У меня возникает благодаря вам чувство любви к онлайн. Я не думаю, что 100% все уйдет в онлайн. Но 20-30% онлайн будут забирать. Это не маленькая доля. 20-30% это хорошая доля, поэтому необходимо пользоваться грамотно всеми инструментами онлайн, профессионально. То есть онлайн потребует и качество общения, качество речи, качество письма. То есть, опять-таки, онлайн потребует развития личности, как мне кажется. Не получится спрятаться за компьютер онлайн, под лупой покажет все минусы и все плюсы. То есть над чем тебе нужно будет работать. Ну, это моя точка зрения. Но на 100% онлайн не захватит, как мне кажется. Это один инструмент, который будет влиять. Это новый инструмент и новые... Ну почему, ты знаешь, в Европе и в Америке нет такого ажиотажа с онлайн. Там спокойно, если надо, то этим инструментом пользоваться. Когда пришли сотовый телефон, можно кричать, как ты думаешь, сотовый телефон поможет тебе в бизнесе? Мне кажется, это как само собой вопрос, разумеющееся. да, в Европе, в Америке это само собой. Почему-то мы поставили такой акцент онлайн. У кого получится вообще? У кого получится? Ну, понятно, что я сейчас говорю про бизнес, но вообще вот кто это? У кого получится успех? Да, у кого получится бизнес, кто станет успешным? Что это за человек? Ты знаешь, моя хорошая, мне очень нравится фраза: если ты хочешь знать, что Бог думает о деньгах, посмотри, кому он их дает. Я не знаю, у кого получится, я не знаю, по каким определениям. Помогает нам. Да. Рыжий кот. По каким определениям, ну, сложно сказать, а что получится? Какой критерий успеха? У каждого свой, конечно. Да, вот, ну, я верю в талант, но, как мне кажется, люди, огромное количество талантов, неуспешных, люди, у которых, как на первый взгляд, таланта нет, но они очень трудолюбивы. Мне кажется, получится у трудолюбивых, получится у здравомыслящих людей, которые анализируют и делают. Как мне кажется, не просто у работоголиков, не просто у людей, которые хотят, не просто у людей, которые хотят много работать, а разумность в действии, в анализе и в дальнейшем действии. Мне кажется, это очень важно. То есть анализ сегодня, люди, которые анализируют, включают здравый смысл, и люди, которые не боятся перемен, люди, которые не побоятся меняться, быть пластичными, менять точку зрения, меняться под рынок, не прогибаться, а пластично, да, подходить. Вот мне кажется, у этих людей получится. И у людей, которые не заморачиваются. Не заморочка, это сегодня важно. Не уйти в депрессуху, не уйти на обочину, не хотеть легкости, не искать трудностей, вот не заморачиваться. Найти золотое сечение. Что бы ты пожелала, скажем так, людям, которые сейчас думают и хотят начать свой бизнес? Вот, новичкам, новым людям, которые... понятно, что мы сейчас говорим про наш бизнес уже, и про то, чем мы занимаемся, и есть люди, которые только в эту сферу входят, и, естественно, тут и страх, и желание, тут все есть вместе. Что бы ты пожелала, исходя из своего опыта? И, конечно, огромное количество людей, которые благодаря тебе стали успешными. Быть в потоке и действовать. К сожалению, когда у Сороконожки спросили, с какой ноги она ходит, она остановилась. Вот новичку в этом смысле хорошо. То есть, что понял, делать. И опять-таки не заморачиваться. Я желаю людям чуть-чуть понял, много сделал, чуть-чуть понял, много сделал. Когда люди говорят, мне нужно понять, мне нужно разобраться и капельку сделать. То есть больше действий. Да, больше действий. Анализа и опять действий. Я желаю проложить путь, я желаю
на этом пути жить, не думать, что вот сейчас я пройду, заработаю, а потом буду жить. Жить в пути, достигать, но в этот момент жить. И это была Виктория Щукина. Пока-пока.